А как их называются? Не знаю. Палаван, peacock. And oregano, bird of paradise. Partridge. I remember this episode. А кто там? Вот. Видел? Не, никого не вижу. Ой, я вижу, что листики двигаются, а птичку не вижу. Ooh, there's a cool Эй, one. это птица уже. Ой, здесь, а здесь ты кого-то видишь? Yeah. Да. Посмотрим. С желтой головой тебе видно кого-то? Нет. Ну, Yeah, птичку the bird of видно? paradise is Ah, back да, да. there somewhere. У меня видно зеленый. Зеленую тебя видно? Я не вижу. Oh, here he is. Вот в этом кустом. Так, пошли дальше смотреть.